Сборы в отпуск– одно из самых нелюбимых занятий каждой девушки, потому что едете туда вы оба, а собираешься почему-то ты одна. Пока мой суженый благополучно отдыхал перед дорогой, так как он водитель в нашем путешествии, я тем временем собирала вещи, аптечки и прочие принадлежности. Приготовила покушать с собой в дорогу, приняла ванну, ведь с ней я увижусь теперь не раньше, чем через неделю, и тоже пошла спать в очень непривычное для себя время, ведь подъем у нас в 2 часа ночи. Пожелайте нам удачи. И, кстати, да, хоть мне и написали в комментарии к предыдущему видео, что пляжи Феодосии закрыты, маршрут мы пока не изменили. Решили действовать по факту, так что следите за новостями, все расскажу.